Кружевская обогатительная фабрика – один из стратегических объектов комбината. Как работают сегодня ее специалисты накануне вынужденного простоя? Значит, сегодня по ЛК-1 восстановление после вулканизации, ЛК-15 – установка ролика опор и на конвейере Бутары подремонтирую ограждение. В принципе, буду готов призывать этих отделов техники безопасности на повторный осмотр. Вчера все сделали слава богу, для черных у не было. Ну а сейчас это самое снимите два ограждения в цеху, сделаю его под навесом, потом поставлю. И в принципе, вроде бы со всеми замечаниями безопасности не В режиме простое предприятие находится, но ГОВ, и в частности на ГОВ-2 будет особая нагрузка, и правильно? Да, ГОВ-2 продолжает работать до 30 числа, а уже с 1 января он тоже уходит в ремонты. А... Ну и какая сейчас обстановка вот по работе? Доработать. Ну, стараемся стабильно доработать, хотя проблема есть по по ВСУ. Ну теку, текущие моменты. В пятницу слышала по селектору поздравлял Заяц с выполнением плана по бессортному концентрату, да? Да, в пятницу мы закончили да, самое выпуск концентрата. По приказу номер один с учетом третьего сорта, а э, вчера ночью закончили э, выполнение годового плана уже с, без третьего сорта, чисто производство с текущей добычи Мы вас тоже поздравляем. Спасибо. Расскажите, пожалуйста, сегодня опять, я смотрю, оперативное совещание, и Шхов здесь. Какие вообще злободневные на сегодня вопросы решаются? Что сегодня ну, такая первая статейная задача? Ну, первая статейная задача – это стабилизация работы участка ШХОЗ по перекачке, переукладке шламов. Uh -huh. Это стабилизация работы земснаряда номер 33, стабилизация работы участка ОВС, вот это главная задача. Участок помыва, я рассмотрю, Андрей Валерьевич Дронников, здесь его работа какая вот на фабрике? Он нам, как внутренний подрядчик, производит, помогает производить графиковые ремонтные работы. Угу. Это и пятый конвейер, шестой классификатор, вторая промывочная машина по участку ОФ-1, это монтажи нового оборудования. Вот. Поэтому у него графиковые работы. Плюс он участвует в ремонтах на ОВС, монтаж насоса. И, то есть это самое, на ПНС, на монтаж насоса, монтаж всоса на нагнетание. Ну и текущие ремонтные работы те, что если выпадают какие-то аварийные ситуации, то тогда уже решаемся делом главного механика, что в первую очередь сделать, что во вторую. Вы говорите, до конца месяца работает ГОФ, а потом э, только, вот, я так понимаю, ремонтные работы, поддерживающие. Да, да дальше идут ремонтные работы по участку ЕГОФ-1 и АОФ-2. Графиковые работы все составлены, подписаны, согласованы, поэтому эти работы будем выполнять. Какое количество людей будет задействовано? Ну, приказ сегодня только что принесли. Я ее с ним еще пока не ознакомился. Сейчас ознакомлюсь. Знаю, что будут у нас регламентные работы по участок погрузки будет работать. Участок ГОФА-2 до 30 -го числа будет работать. ОВС будет работать до 30 числа. А потом, согласно приказа люди уйдут на ремонтные работы, регламентные работы, в охрану. И дальше все это расписано, все уже согласовано. Поэтому вот так вот где-то. Мы с вами все равно беседуем уже накануне практически новогоднего праздника, правда? Да. Я думаю, у вас есть повод сегодня еще раз поздравить ваш коллектив. Ну, конечно, сейчас э, на сменных встречных собраниях э, поздравим коллектив с выполнением модового плана, и уже можно дедушку Мороза, снегурочку, Елочку и все эти э, вещи приглашать, чтобы можно было отпраздновать новый год. Роман Владимирович, э, в целом, если так вот на год оглянуться, который уже заканчивается, как фабрика сработала в 2015 по вашей части? Ну, по нашей части более-менее стабильно были и аварийные ремонты, были и плановые ремонты, и инвестиции осваивали. Ну, в общем, как всегда, в принципе, я считаю, что мы удовлетворительно отработали. Нормально. Давайте становимся на важной работе, которая была сделана вот за этот год. Я думаю, есть вообще похвастаться. Ну, из основных управлений мы выдержали фабрику в нормальном состоянии, можно сказать, на плаву. Учитывая даже тот факт, что, скажем, наверное, с начала осени уже начались проблемы с финансированием, с материалами, но, в принципе, нормально, мы отработали, удержались. Какие-то основные позиции есть такие? Ну, из новшеств. Это у нас с бутара барабанный грохот, который мы освоили буквально на днях, запустили его в работу, провели опробование, в данный момент он работает по-своему показал он интересный результат, свои. Я думаю, с перспективой работы комбината на будущее, правда? Да, да, и в принципе это новое оборудование такое, раньше у нас не использовалось. Пока не положительные всего, достаточно интересная машина. Перспективу, может быть, где-то еще можно будет тоже так само применять. То есть для себя что-то новое открыли в этом году. А вот сегодняшний день какая разнарядка на работу? Ну, устранение и аварийных ситуаций, и ну, плановые работы. Это в основном э, те же инвестиционные программы освоения. Какие именно инвестиционные? Классификатор новый, новые конвейера, промышленная машина новая. То, есть, угу. то что нужно, самое первоочередное для фабрик, это мы сейчас все новое осваиваем. У вас тоже сегодня есть такая возможность поздравить ваш, ваших людей с наступающими праздниками, несмотря на то, что комбинат входит в период простую, но все же. Да, хотел бы поздравить весь наш коллектив, хороший дружный коллектив с наступающими Новым годом. И несмотря на то, что мы входим в простой, но ну, не обращать будем людям праздник. Все-таки Новый год, есть Новый год. Поздравляю всех наш коллектив с Новым годом. Дмитрий Сергеевич, входим в простой, но тем не менее до конца месяца, как я уже узнала, фабрика будет работать, правда? И потом сен Ян января будут производиться регламентные работы определенные. Как вот по части охраны труда, охраны труда будут ли какие-то изменения в работе? Изменения будут, потому что будет меняться нарядная система. Будут определены лица, которые будут выдавать наряд, принимать наряд. Немножко это все, конечно, изменится, потому что будет совсем другой график работы. Потихоньку готовимся к этому. А какое количество людей будет задействовано? Вот, допустим, с января на работах. Это что же? Они уже проходят у вас инструктаж какой-то, да? Не, особо таких изменений не будет. А еще точное количество людей, график под них. Ну, я на данный момент не владею такой а. информацией. А если оглянуться так на год в целом и ну, вот по вашей охране труда, как сработала фабрика? Как ваша оценка? Моя оценка удовлетворительная. У нас, конечно, есть небольшое увеличение по несчастным случаям, которые произошли, если сравнивать с предыдущим годом. Но, в принципе, для такого серьезного производства, где масса работ повышенной опасности. Опять-таки ШХОВС, то в принципе, я считаю, работа удовлетворительна. У вас сегодня такая есть возможность тоже обратиться к вашим людям, поздравить их с наступающими праздниками. Я желаю работникам и комбината и фабрики, чтобы следующий год был стабильный, спокойный всем всех благ здоровья и удачи. Вот ваша непосредственная задача здесь вот на фабрике. Ну обеспечение безопасного выполнения работ и выдача нарядов крановщицам ну, и отвечаю за все грузоподъемные средства на фабрике. Как для вас год прошел производственный? Ну, трудовые будни с переменным успехом. Как работаем в текущем режиме, стараемся выполнять все нормативы. У вас люди в подчинении? Сколько людей трудится? Около 20 человек. Это только крановщицы? Ну, это и ремонтный персонал, и машинисты кранов. То есть это тот ремонтный персонал, который, наверное, будет задействован во время простоя, я правильно понял? поняла? Ну, да, во время простоя будут задействованы люди, потому что будут осуществляться ремонтные работы. Уже, а... есть, уже есть этот график работ какие-нибудь? Ну, график работ мы будем ознакомлены ближе к простою. Угу. Ну, так как фабрика будет ремонтироваться, то ремонты не осуществляются без крановщиц. Без этого никуда, правда? Ну, да, грузоподъемные средства нужны. Как проходите, вот там же есть какие-то, наверное, определенные проверки ваших грузоподъемных средств, да, как часто они осуществляются? Ну, есть мной проверки, раз в 10 смен, а есть по охране труда делается ежеквартальный осмотр. Все-таки это жизнь людей, правда? Да. Ну и ваши. Несколько слов для поддержания духа, так сказать, ваших гоков, гоковских. Ну, люди держатся, потому что это жизнь на фабрике, друг друга знаем уже давно, поддерживаем, все прекрасно понимают, что трудное время, поэтому работаем, как и работали. Нужно выстоять, нужно поддержать производство, правда? Да.